Город Тамбов, площадь 92 квадратных километра, население 277 503 человека. Год основания 1636. Известные люди: Сергей Рахманинов, Зоя Космодемьянская, Борис Чичерин, Юрий Жирков. А кого бы назвали вы? Может быть, ваш сосед, друг, сослуживец достоин упоминания в этом ряду, а может быть, вы сами? Давайте задумаемся, каковы критерии значимости человека, каковы должны быть масштабы деятельности, чтобы личность помнили так долго. Ведь у каждого из нас есть личное мнение на этот счет. Телепроект, который мы предлагаем вашему вниманию, посвящен вам, дорогие друзья. Вернее, нам, жителям нашего города. Сейчас, когда мы порой не знаем соседей по лестничной площадке, очень важно не забывать о том, что мы живем среди людей. Среди замечательных людей. Людей, которые могут показаться нам абсолютно неинтересными при беглом взгляде по пути на работу или учебу, но на самом деле являющимися уникальными личностями. В нашем мире слишком много агрессии, безразличия и отрешенности. Но мы знаем, как важно для человека осознавать, что рядом живут люди, которых приятно просто встретить на улице, о которых интересно узнать. Итак, телеканал «Полис» представляет авторский проект Дениса Зимарина «Достояние». Здравствуйте, я автор и ведущий проекта «Достояние» Денис Зимарин. Мы с вами живем в Тамбове, ходим по одним и тем же улицам, почти у всех у нас есть общие знакомые. Но что мы знаем друг о друге? Я не имею в виду близких друзей или родственников, а горожан в целом. В нашем городе нет всемирно известной киностудии, и адронный коллайдер здесь тоже не строят. Но это совсем не значит, что о наших жителях нечего рассказать. Но просто рассказать – это не основное. В эпоху интерактивного телевидения именно зритель определяет основные тенденции и востребованность телепрограмм. И поэтому современная, адекватно реагирующая на запросы зрителей компания должна целиком и полностью основываться на мнении аудитории. Мы решили делать этот проект, отталкиваясь исключительно от ваших предложений. Расскажу, как это будет выглядеть. Самое главное, мы с вами выбираем героя сюжета. Как? Есть несколько путей. Если вам удобнее использовать для этого интернет, то на страницах нашего проекта запускается интерактивное голосование. Оно не прекращается ни на минуту и проходит вот по этому адресу. Либо вы просто можете позвонить или отправить СМС по указанному номеру телефона. Привет. Здравствуйте. Тебя как зовут? Артем. Меня Денис. Как прошла тренировка? В целом неплохо. Выступал на соревнованиях в последнее время? Когда? Какое время? Осенью этого года выступал. Какой результат у тебя был? Негативный. Негативный? А почему? Подготовка, может. Готов? Ну, чего не хватило, опыта или здоровья? Ну, больше оплошность, наверное, допустил. Лошадь, то есть противник был чуть похитрее, посильнее, Возможно, да. Привет, тебя как зовут? Здравствуйте, Константин. Константин. Костя, скажи, пожалуйста, почему бокс? Почему не какой-то другой вид спорта? И вообще, почему занялся спортом и, в частности, боксом? Ну, родители предложили, я решил пойти попробовать, посмотреть, что как. Ну, так попробовал, понравилось, заинтересовался. Знаешь, а не проще ли вот посидеть дома перед телевизором с чашкой чая, там тортик и себе отрезок, кусочек сладкий. Сидишь, кушаешь, смотришь телевизор, а здесь приходится потеть, терпеть, получать синяки, и иногда выходишь, все болит. Ну и сидеть дома как-то просто, смотреть телевизор, надо разнообразить жизнь, пойти там в зал, потренироваться, нагрузки получить, чтобы потом в жизни физически там усиленным быть, моральным. Как ты относишься к своему тренеру? Николай Васильевич Храбцов известный тренер. Скажи, какие ощущения у тебя об этом человеке? О твоем наставнике, о твоем тренере? Просто как о человеке. Ну, тренер очень хороший, человек хороший. Всегда помогает, подсказывает везде. Ну, и я горжусь, что я у него тренируюсь. Мы расскажем вам о наших замечательных земляках, о людях, которые живут с нами рядом. Многие из которых вам хорошо известны, а если неизвестны, мы это исправим. Посредством этого общения мы увидим реалии нашей жизни, посмотрим на мир через призму восприятия других людей, сравним их мироощущений и поймем, как мы можем сделать нашу жизнь лучше и интереснее. Итак, герой нашего первого сюжета – известный тамбовский спортсмен, тренер Николай Васильевич Храбцов. Храбцов Николай Васильевич родился в 1957 году в селе Хорошавка Инжавинского района Тамбовской области. Мастер спорта международного класса по боксу. Чемпион Европы среди юниоров 1976 года. Чемпион Европы среди мужчин 1979 года. Заслуженный тренер. Судья международной категории. Женат, есть сын.
Николай Васильевич, вы являетесь заслуженным спортсменом, тренером, прошедшим длинный путь побед и достижений. И вот нам хотелось бы услышать от вас, что сподвигло вас выбрать именно этот жизненный путь? В принципе, к спорту я был неравнодушен раньше. Ну, в деревне мы росли. Футбол, хоккей, лапта. Ну, а здесь, когда приехал в Тамбов, ну, ребята у нас в техникуме занимались боксом, ну, и вместе с ними пошел заниматься. В 1972 году он поступил в автотранспортный техникум на первый курс. Вот. И тренировался у меня в Тамбовском дворце пионеров и школьников. Тогда была такая секция «Клуб «Кожаная перчатка». В центре города, удобно, и техникум там недалеко, так все это рядом. Он пришел в 1972 году. Ну, такой, можно сказать, не отличался большой мышечной массой. Вот. Весил, кажется, где-то килограмм 46. Хотя в боксе весовые категории начинаются с 48. Вот. Ну, такой жилистый, такой физически хорошо сложенный, резкий такой. Я сразу немножко обратил на него внимание. Вот. Такой парень с хорошими физическими задатками такими. Ну, потом стал заниматься. Выиграл первенство Центрального совета «Динамо» по юношам, по юниорам. Нет, ну, они любые соревнования проходят. Ну, бывает травмы. На чемпионате Европы я боксировал, у меня рука была сломана. Во втором бою сломал. Ну, просто делали уколы, и 3 боя боксировал с уколом. Попадает в сборную команду Советского Союза. В составе сборной команды Советского Союза едет на чемпионат Европы в Турцию, в Измир. Выигрывает там эти соревнования. Вот Николай Васильевич, он такой. Вот я говорю, у меня такая была, ну, вообще психология, и я вообще так набирал ребят. Ну, чтобы когда вот он идет сознательно со спортивной сумкой, пришел на тренировку, ему 10-11 лет, там, 4-5 класс. Ну и вообще так, если разобраться, то боксом разрешается заниматься с 10-11 лет. Если, например, в плавании с 5 лет, там бабушка приводит за руку, а у нас нет. Он приходит один в зал, можно записаться, заходи. Смотришь, там, пришли ребята, нормально и все. И вот начинают заниматься, и получается, что если по большому счету так попадается такой паренек, талантливый такой, ну прям видно, ну все у него идет. А другой приходит, он своим трудом достигает. Ему тяжелее дается, но все равно трудом, годами. Если, да. И вот если Николай Васильевич там за 4 года он стал мастером спорта, международником за 4 года стал, то если у другой, например, там, 10 лет из кожи лезет. И вот Евгений Григорьевич Башкиров у нас, вот он пришел, он начал заниматься после армии, он в 30 лет стал мастером спорта. В 30 лет, ну так вот, ну хотел, стремился. Николай Васильевич, все мы с ностальгией вспоминаем триумфальные достижения советского спорта, советских боксеров, среди которых и ваши достижения. Ну давайте поговорим с вами о сложном этапе, который проходил российский спорт в 90-х годах. Ну, советский бокс, он был без масок, во-первых, это уже разница большая. И, в принципе, сейчас победитель определяют по машинам, машинки электронные, по ударам. Ну, раньше больше был, более техничный был. Потому что там учитывались не только удары, но и техника, и все остальное. А сейчас только, ну, определяется победитель по ударам. Ну, в общем, раньше был намного зрелищнее было. Так многие считают, не я один. Ну, в принципе, для меня, наверное, да. Да мне кажется, вся золотая эта эпоха, она была в основном в советское время. Да, в советское время. Дело в том, что мы сейчас бы, наверное, с ним беседовали, вообще тоже разговаривали. Вопрос не совсем такой, может быть, этичный, такой тактичный. Сколько сейчас получает тренер молодой, который окончил институт? И вот сейчас, если разобраться, вот так посмотреть, у нас в Тамбовской области. Вообще, есть ли молодые тренеры? Почти нет. Ну, 2 или там 1, ну, может быть, и то тем, кому за 30. Сейчас, чтобы, если, к примеру, закончил спортфак, перешел работать, к примеру, или учителем в школу пошел физкультуры, хотя тоже, думаю, почти таких нет.
Вот. Или работать тренером. Зарплата тренера, закончившего институт, сейчас, ну, я не буду утверждать, конечно, до копейки, ну, где-то в пределах 5000.